Всем привет! Значит, в гостях у нас Opel Movano 2.3 битурбо. И относительно недавно мы на нем ремонтировали все форсунки. Одна из форсунок стучала. То есть поменяли распылители, и спустя недельку он приехал к нам, и застучала какая-то одна из форсунок. Мы точно знаем, что как бы там все было сделано четко, но дергать все форсунки особо желания нету. Поэтому мы сейчас хотим определить, какая именно форсунка стучит. Но здесь такой нюанс. Стучит она только в нагрузке. И прогазовывая на холостых, давая нагрузку сцеплением, этого стука нету. Стук идет только в нагрузке. Похоже, поплыли характеристики как одну из форсунок. Поэтому мы именно хотим сейчас вычислить и показать вам, каким образом мы вычисляем конкретно, в каком цилиндре и какая форсунка стучит. Поэтому сейчас снимаем мы защитку декоративную, подсоединим сейчас осциллограф Посыловского, подсоединим микрофон и посмотрим, что это нам информация покажет. Ваш дизель неисправен? Вы можете узнать причину. Следуйте по кратчайшему пути с нашей онлайн-диагностикой. Ну что, ребята, подсоединили токовый клещик к первой форсуночке. Подсоединили микрофончик. Вывели провода в салон. Садимся сейчас и едем, смотрим, что у нас будет происходить. А ну погазуй резко! Сильнее! Как видите, на перегазовке звука не слышно. То есть на холостых даже нагрузочку даешь, звука этого нет. Двигатель работает четко. Так, сели, подсоединили оборудование. Это у нас форсуночка первого цилиндра. Это у нас микрофон. Едем. Точнее, выезжаем на трассу. Так, выехали мы на мост. И вы как раз держите нагрузочку, чтобы она стучала. Не ускоряйтесь, именно ловите этот стук. Именно на этих оборотах. Наверное, лучше после моста. Да. Так. Так есть. Едем по трассе. Но мы уже видим, что вот тут, возле четвертого цилиндра у нас сгущается микрофончик. Именно возле четвертого цилиндра, вот здесь вот. А ну еще нагрузочку. А ну давайте притормозим и будем трогаться. Притормозим и будем трогаться. Именно там скорость 20 км в час, идет ускорение. Все, и ускорение. Оп, стучочек. Оп. Давай ускорение. Оп, видим вот здесь вот. И слышим стук. Ускорение. Оп, стучочек вот тут вот. Все. Это у нас первый цилиндр. Это тоже первый цилиндр. Видим, что интенсивность звука вот здесь вот больше. Вот у нас стучит именно этот цилиндрик. Так, давайте внимательно изучим осциллограмму, которую мы сняли. Вот вверху у нас импульс на первую форсунку. Внизу у нас осциллограмма с микрофоном. И вот мы видим, происходит импульс на первую форсунку. Через какое-то время маленький такой подъемчик идет, это звук сгорания в цилиндре. Потом идет следующий подъем, это у нас уже третий цилиндр. И следующий это наш четвертый цилиндр, на котором происходит стук.
Так, если взять, пролистнуть вот этот осциллограмму, то мы здесь уже более конкретнее видим вот такие вот подъемы. И вот наш стучащий цилиндрик. Тут уже менее это заметно, но опять же цилиндрик доминирует. Тут видны тоже волны, и также цилиндр отличается от остальных. И точно так же здесь. Вот видно хорошо здесь такие подъемы шума, когда происходит сгорание в цилиндрах. Поэтому технология очень уникальная. Именно только благодаря ей можно определить именно конкретно, в каком цилиндре происходит стук в нагрузке. Всем спасибо за внимание. До новых встреч.